Встать под душ и смыть весь день до крошки, где наигранность улыбки комом в горле. В голове сидят одни и те же блошки. Невозможно так давиться этой болью. Я кричу с закрытым ртом, а он мне эхом все нашептывает. Бей себя хоть в раны. Никому вообще уже не интересно, что тебя так гложет, душит, убивает. Я поржу, а ты хоть захлебнись слезами. Все равно тебя никто совсем не слышит. Да кому нужна ты? Ты ж больная. И душа твоя теперь уже не дышит. Я выслушиваю, жмурюсь, злюсь, рыдаю, хоть проси о помощи прохожих. Отдала б тот день в злосчастном мае, чтоб не знать тебя и этих блошек.